И вот яко нашащися на колеснице, за луны еда превращайся тельцу, тучи коснуся, Божьим искусися гневу. Но того дерзновения, убежавшей души, почитай божественные честнее. Познала, если того скверное деяние, имя же оскверни ложи Давида отца, но ты подражала, если того страстное и любосластное стремление. Покаривая си неработные твои достоинства силу твоему, и ногу Ахитофила, обречь врага души, если сошла я сисяго совету. Но сия рассыпа сам Христос, но ты всяко спасишься. О, милый Боже, милый Бог. Соломон чудный и благодати и премудрости, исполненный сей лукавый, иногда пред Богом сотворив, отступи от него. Ему же ты, проклятым твоим житием души, уподобилась еси. Помилуй, Боже, помилуй, нам. Сласми веком страстей своих, оскверняющийся увы мне, рачитель премудрости, рачитель блудный же, и странен от Бога, егоры ты подражал еси умом о душе, сладострастьми и скверными. Помилуй, Боже, помилуй нам. Рабаму повернувала еси, непослушавшему совета, отче купно же, излечшему рабу и рабаму, прежнему отступнику души, набега и подражания и зови Богу, согреши их ущедремя. Светове и свете, свято три, едино свято поет, Бог Троице, но воспой, прослави живот и животы души всех Бога. Поемся, благословимся, поклоняемся Тебе, Богородительнице, единодушной Троице, продеплаясь единого Христа Бога, и самоотверглась нам суще, на земле небесная.